Смотрите, ребят, какой толстолобик в весне плавает. Там же крючок надо ставить. Ребят, будем пробовать ловить толстолобика сейчас. А какая жена вот эта? Угу. Ага, пошел, как видела, только увидел. Он не ест рыбу. Он только зелень хавает. Да конечно, что ты думаешь, вот так легко это сам. Мама, да в какую воду? Все равно он ушел бы.